wanna dance. You made it tingle, baby. Light it up. Всем привет! Вы на канале Алексей Channel, и сегодня я буду обозревать новый хайп под названием Метель 2. Этот хайп набирает очень быстро оборотики, да, он, то есть начал работу свою недавно и уже выплатил 5636 рубля. Так, давайте поставим, получается у нас тут 12%, сейчас давайте посмотрим, 12% к вашему депозиту за 30 минут. Работаем с 9 числа, с 9:00. Они, наверное, рестартнули, да, они рестартнулись, то есть у них пополнился баланс. Заходите сюда, вкладывайте сюда быренько, да. Давайте поставлю сюда 2 рубля. Или давайте один сначала поставим, да. Поставим 1. Так, подтвердить. Так, давайте зайдем в Payer. Подтверждаем. И теперь ждем, у нас полчасика. Итак, у нас тут уже 4 секунды. Ждем обработки. Давайте обновим страничку. Так, давайте зайдем в наш профиль. Мы депозиты выплачены. Изменяем. Так, вот сайт выплатил. То есть сайт платит, да. Заходите на этот сайт, зарабатывайте, и всем пока.